Всем здравствуйте! Мы находимся на замечательном мероприятии в Казани, которое называется «Казан Саммит 2021». Это экономический, исламский форум, который сегодня, наверное, диктует условия экономической системе мировой, потому что главной тенденцией здесь просматривается исламская экономика, модель исламской экономики или, по крайней мере, некоторые принципы и детали исламской модели экономики. А это прежде всего чистое намерение, правильные традиционные ценности, честность, искренность, качество и халяльность. Очень много здесь продукции представлено на выставке. Практически все халяльное. И вино, и шоколад, и кофе, и сладости, и, конечно же, мясо. Возможно, это спорно, почему нужно называть халяльным шоколад, например, но, тем не менее, у производителей есть своя точка зрения. Помимо этого, на Казан Саммит, естественно, проходит очень много панельных дискуссий, различных круглых столов и других мероприятий, связанных с экономикой, финансами, осознанным потреблением и экологичностью в целом. Вообще, в принципе, саммит посвящен экологии. То есть разумное потребление, не использование пластика. Здесь даже нет раздаток, которые бывают обычно в огромном количестве на любой выставке, на любом экономическом или другом форуме, когда люди ходят с пакетами, в котором какие-то проспекты, планы, буклеты, брошюры и так далее. Здесь этого нет. Все практически находится в цифровом варианте в компьютере, либо на стенде на входе. И только производители предлагают какие-то буквально листовочки в качестве объяснения своей продукции. И я считаю, что это хорошая тенденция, потому что будет меньше килограммов ненужной макулатуры, пластика и так далее. В качестве посуды, например, используются в основном бумажные стаканчики, пластика довольно мало. Ну, в общем-то, в принципе, можно сказать, что хорошая такая благая идет тенденция в плане осознанного потребления и чистоты нашей планеты. Так что я думаю, что плюс этого мероприятия ощутимый и хороший, что производители как минимум халяльной продукции начинают диктовать новые тенденции, новое направление, новое осознание производства. Торгово-промышленная палата играет важную роль в конструктивном диалоге бизнеса, гражданского общества и власти по актуальным вопросам поддержки предпринимательской деятельности, обеспечения устойчивого социально-экономического развития страны. Правительство государства использует предложения торгово-промышленных палат для совершенствования национального законодательства в области экономики. We have some projects, and I'm pretty sure you will become one of the best residents of the IT part and the business incubator for IT part. So, thank you. Residency at the IT part. Yes, thank you. We wish you to use these opportunities that we try to create here in Tatarstan. There are many logotypes here. The first one was sounded multiple times here. I would like to again thank Federal Agency of Youth Affairs, Rosmoladosh, ICYF. You see here the ones who is always with us. Academy of Youth Diplomacy, Fikr Lab, educational program, Start Accelerator, Enablers, and IT Park. Thank you, and we want to know the results. Thank you very much. Штаб «Татар Москвы» был приглашен на очень интересную дискуссию, которая называлась «Природа благотворительности как социальный феномен международной консолидации». Были очень интересные спикеры, которые занимаются благотворительностью, ну, можно сказать, в политическом смысле. То есть там был настоящий депутат Госдумы, там был политик, который занимается коррупционными вопросами. И мы предлагали свою модель работы с благотворительностью, когда небольшая, некоммерческая организация социальной направленности занимается формированием
формированием идентичности человека. То есть мы предлагали свою модель работы с людьми, когда ненавязчиво, очень мягко, с помощью интересных проектов социальных, пусть небольших, но человек вовлекается в благотворительность и учится помогать и становится, в принципе, немного другим человеком. То есть появляется вот эта социальная ответственность, гражданская идентичность, когда каждый из нас понимает, что мы можем делать добро просто потому, что мы можем его делать. И его нужно делать, видя, когда кто-то в этом нуждается, видя, что нуждается в помощи дети в детском доме, или, допустим, те же православные христиане в Агрызском районе, которым нужно было оказать помощь с ограждением кладбища заброшенного. Или, например, когда аксакалам очень хочется читать хорошую татарскую литературу, но им некому ее предоставить, и мы выписываем газеты. Обо всем этом я рассказывала, в том числе и о нашем клубе «Гиппократ», который оказывал помощь во время пандемии, помогая людям консультироваться у врачей через либо онлайн-платформы, либо просто по телефону. Я также рассказала, что чисто с психологической точки зрения благотворительность, она оказывает вот такое благотворное, можно сказать, такое, в общем-то, масло масляное получилось благотворительность, она благотворное влияние оказывает на психику человека. То есть человек, делающий добро, он становится другим, он становится чище, он становится интереснее, наверное, даже для жизненных возможностей, потому что человек, творящий благо, он привлекает к себе благо в том числе. Казалось бы, к нам приходят люди разных возрастов, разных социальных пластов общества. Это и студенты, и служащие, и офицеры, и учителя, и пенсионеры-аксакалы. И каждому из них становится важно делать то, к чему мы все стремимся. Строить такое общество, в котором есть взаимопомощь, сострадание, желание двигать это общество к правильным традиционным ценностям. Как у нас говорят, харакат табаракат, движение благодать. И для этого вот прекрасная площадка, Казан Саммит. Все наши гости очень довольны посещением Татарстана, прогулкам по Казани, хорошей, довольно-таки развитой инфраструктурой. И я думаю, что это хорошее, доброе начало, и успехи саммита, они очевидны. На самом деле уровень исламского образования сегодня, однозначно сказать, что очень высоко и очень низко тоже нельзя, но мы судим об уровне исламского образования, насколько наши выпускники поступают в другие учебные заведения, в первую очередь за рубежом. Сегодня наш бакалавриат уже принимает практически во многих странах. Вот мы давно работаем с Турцией, мы работаем с Марокко. Вот в этом году наши выпускники, в частности, это Российский исламский институт, сдали довольно успешные экзамены, естественно, на арабском языке в Объединенные Арабские Эмираты. То есть, во-первых, наш уровень бакалавриата программа принята, и наши выпускники тоже, в общем-то, соответствуют определенным международным требованиям. Это уже неплохо. Это говорит уже о определенном уровне. На первом этаже мероприятия происходит, собственно, халяльная выставка, а на втором этаже идут различные заседания и мероприятия, круглые столы. Присутствуют представители, я думаю, более чем 30 стран. Кто-то привез свою продукцию, кто-то предлагает какие-то свои интересные модели использования исламской экономики в производстве, либо в каких-то торговых отношениях. Приехали молодые дипломаты из исламских стран, которые обсуждают свои вопросы. Практически невозможно успеть на все дискуссии, к сожалению. Очень много экономических мероприятий, и Сбербанк, и Акбарсбанк ведут свои здесь панельные дискуссии. Очень много участников, очень все интересные люди, и говорят на нескольких языках, что в принципе говорит о том, что народ очень развивающийся приехал, очень интеллектуальный. Интересно общаться, интересно присутствовать, так что в следующем году приглашаем всех к участию, и в том числе в качестве спикеров. أصحاب الجنة هم الفائزون
It's my first visit to Tatarstan, and I would also like to add that it's an honor to have been invited here to Kazan and at the Kazan Summit 2021. And from what I've seen so far, it's one of the most beautiful places that I've visited, and I can't wait to discover some more secrets hidden in Kazan. Xayrlakan barizgada isamsiz hurmatli qo'noqlarimiz, xush keldingiz. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Уважаемые дамы и господа, приветствую вас на ежегодном международном экономическом саммите Россия и Исламский мир Казань Саммит 2021. Мы рады, что несмотря на непростую обстановку в мире в связи с пандемией, нам вновь удалось собраться вместе сегодня. И, конечно же, позвольте мне огласить приветствие президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина, участникам 12-го Международного экономического саммита России и Исламский мир. Дорогие друзья, сердечно приветствую вас по случаю открытия в Казани очередного 12-го Международного экономического саммита России и Исламский мир. Отношения между Россией и мусульманскими странами традиционно носят дружественный, конструктивный характер. Мы активно взаимодействуем в интересах продвижения межконфессионального и межцивилизационного диалога, обеспечения международной стабильности и безопасности, построения более справедливого демократического мирового порядка. Хорошую отдачу дают многоплановые связи в торгово-экономической, инвестиционной, научно-технической, гуманитарной и многих других областях. Хотел бы подчеркнуть, что наши партнеры могут в полной мере рассчитывать на поддержку и содействие его со стороны Российской Федерации в условиях по преодолению региональных кризисов и острых социальных проблем, противодействия всем проявлениям терроризма и экстремизма. Уверен, что дискуссия на саммите будет содержательными и конструктивными, помогут наметить новые формы и механизмы сотрудничества, перспективные совместные проекты, а также послужат упрочтению взаимопонимания и доверия между нашими странами и народами. Искренне желаю вам успехов, благополучия и всего самого доброго. Владимир Путин. Хочу поблагодарить за участие в саммите наших почетных гостей и партнеров, бизнесменов из иностранных государств, Республики Татарстан и российских регионов, федеральные и региональные органы власти, дипломатический корпус, религиозные конфессии, общественные организации и средства массовой информации. Саммит зарекомендовал себя в качестве успешной бизнес-платформы для установления новых контактов и презентации экономических возможностей и инвестиционного потенциала нашей страны. Президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин уделяет большое внимание развитию взаимодействия с мусульманскими странами в качестве одного из приоритетных направлений российской внешней политики. Процесс сближения России и стран исламского мира подтверждает возможность успешного партнерства в условиях формирования многополярного мира.